Сегодня 16 декабря, мы находимся на посту, который называется Костер. Рядом со мной, скажем так, за моей спиной, я счастлив, что они именно за моей спиной и за спиной тех, кто там находится в лагере. Это в основном жители Урдамы. Да. И еще Сольвычегодск. вот, и еще Сольвычегодска. Вот, здесь они дежурят, здесь у них база, здесь транспорт, сюда подвозят всех гостей в основном здесь, отсюда уже они транспортируются пешком или на каракате таком с колесами, он теперь где-то вот там забазирован пока. Вон где написано, это наше болото, да. Вот это главное место, здесь, собственно, решаются все вопросы защиты леса, и продукты, и транспорт, горючее, ну и пиломатериал, дрова. Ну все решается здесь, вот этими людьми. Вот я рад представить, вот главные защитники своей собственной земли, на которой они живут их семьи, живут их дети. И надеюсь, жить будут и внуки прекрасно, без всякого полигона, без мусора. Вот как был лес северный, пусть он таким и остается. А мы как надеемся. На том и стоим. Вот, кстати. Приходят здесь и полицейские, и разные люди, и расспрашивают, подъезжают, выезжают. Здесь разговоры об этом идут. Люди на стороже. Ну, как говорится, часовые есть часовые, поэтому что ж, охрана есть охрана. Они свой лес берегут и будут беречь. Однозначно. На том стоим.